Всем привет, ребят, с вами Фикс Титяни. Мы поиграем в Метель. Да. Первая хоррор-игра на моем канале. Я живу во мясника. Пойдем на первую часть. Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. И стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Охрененно. У нас пока что начинается. Берем отмычку. Нужно выбраться отсюда. Так. Сейчас нам надо. Сматриваем все, может что-нибудь найдем. О, ключ. Ключ. Пожарка. Угу. Понятно. Я списки не люблю читать. Это у меня есть, подождите, пароль. Это север, запад, восток, юг. Пароль. Что за пароль? Куда он подходит? А может сюда? Блин, это электричество. Ладно. Так, что бы здесь? О, молоточек. Открываем. Мы любим молотком делать. С Новым годом. Шикарно. А может мне разбить надо? Твою же мать! Нифига. Берем ключ. Что делать? Нужно поскорее вернуться в клетку. Окей. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Окейшки, окей. 60 FPS. Вот он. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ребята, я просто включу дурачка, типа я новенький. Ребят, я все знаю. Нам надо ключ к этой штуке. Изолента. Вот эта штука нам, я думаю, не понадобится, но лучше взять. Изолента. Я здесь не понимаю, что за пароль. Также с помощью рекламы. Твою мать. Все, ребят, я здесь. Дверь открываем. Дверь открыта, шикарно. Что делаем? Окошко. Кстати, ребята, я вам дам отсылку. Вот эта штука, она из третьей части, ребят. Да, прикольно. Ящички.
рукоять. Офигенно. Гаечный ключ. Зачем нам гаечный ключ? А, нет, ну вот для этого. Отодвигаем. Что это здесь? Здесь потайной проход. Здесь ничего нет. Да, ребят. Но есть люк. Как же без этого? Твою же мать. Болторез. Цепь. Это кирка. Ребят, сейчас проверим. Миф это... Он заметил, что здесь нету палки. Типа, кто это кто это положил? Интересно, заметит? Так, погоди-ка. Просто когда я играл, Что-то здесь не так. он не спалил. О, Видимо, показалось. на изич. Ну и на изич получается. Точно, блин. Отвертка. Гвоздодер. Какой же маньяк устарелый за календарями прятать все. Ой, блин, точно. Куда я пошел? Оп, кирочка. Шикарно. Ломаем. О, за засов это пригодится. Все, ребят. Это шикарно. Вот идет к нам с ящичком. Так, погоди-ка. Осматриваемся. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Кстати, ребят, вы заметили, что все блогеры, они смотрят вот, какое здесь странное место. О, там метель. И всегда смотрят что-то за окном. И это даже интересно. Вышка, ребят. Ладно. Но не вышка, не знаю. Веревка. Ну, когда вы на половине пути, ее не сбрасывайте. Но у меня же все готово, я в принципе могу ее сбросить. Что-то упало. Да уж. Просто скам от разработчиков. Закрываем засов. Засовом. Берем этот. Так, рычаг. Ребята, нет питания. А что если мы сделаем вот так? Если бы он нас поймал, и он бы включил бы вот эту хрень, и мы бы проиграли.
let's go. Давайте, ребят, давайте, быстрей. Давай, быстрее же. Давай, быстрее. Сейчас поддержите в комментах, давайте будем вместе писать быстрее. Ой, нафиг надо. Давай, быстрее, ребят, быстрее, давай. Давай, немножко. Все. Оп, Где ты, черт возьми? да уж, ваш пек. А это из второй части. Да? Фиг знает. Мы можем, ребят, и... Смотрите, ребят. Здесь есть вот такая хрень. Я сейчас отойду немного. Во второй части, ребят. Блин, ты за... Пауза. Ребят, во второй части мы можем спасти вот этого чела из первой части. Мы можем выбраться через этот. Давайте сюда. Все, охрененно. Я думаю, ребят, мы на этом закончим. Давайте подписывайтесь на канал. Всем пока.